Я всех витаю. Сегодня хочу показать вам такую красу. Это моя фиалочка. Я ее называю домашнее название каемочка. У нее такие цветочки, как розочки, с такой салатовой каемочкой. Неимоверно. Невероятно красивая у меня есть видео там где я вот эта фиалочка это как мамаша мамочка и она за зиму нарастила боковых себе деток и когда я посмотрела ну, в горшок смотрю там лес какой-то листьев непонятный где там что думаю надо разобрать пос... по ну, посмотреть, что там. Оказалось, что у нее там три детки. Одна такая совсем чахленькая детка, я ее выкинула. А две такие вполне себе. Но без корней были. Кто хочет, ссылочку я оставлю там на пересадку этих деток. Можете посмотреть, если хотите. Они тоже, детки, прижились, все хорошо, но они еще не цветут. Одну детку у меня муж мастер на это. сбросил ее с подоконника случайно. Ну, ладно. Но она выжила. Все хорошо. Он ее сразу посадил. Сбросил, я пришла, подметая от веником землю, и фиалка уже посажена по его технологиям. Опять она в горшке в общем такое а это мамочка красулька красотулька моя расцвела такая нежная цветочки не очень крупные вот, такие вот, палец мой. вот мой палец и такой цветок вот такая хорошенькая а эти каемочки просто просто чудо какое-то. Не знаю название сорта. Их такие, таких с каемочками очень много. Думаю, может, я искала, но что-то я не нашла. Вот. Сорт достаточно старый. Не знаю. Вот такая красавица моя. Це відео для підняття настрою. Щоб ви подивились на цю красу і на душі стало гарно, тепло. Так же тепло, як сьогодні у нас погодка в Києві. Сьогодні плюс 20. Все літо прийшло до Києва. Я всім бажаю здоров'я, посміхніться, все буде добре. Бажаю миру, миру нашій рідній Україні. До побачення, зустрінемося! ще трішки краси на сонечку. Це гуде, у нас стрижуть у дворі травичку. Акомпанімент такий не дуже. Боже, яка краса. Як вона, ці квіточки і так виблискують на сонечку. Боже, Боже, як це гарно. Это бонус для тех, кто додивився до конца.